Можно, можно было предвидеть, что люди побегут снимать деньги в приват? О, чтобы нет. нет, дело в том, что вот как раз приват у Коломойского всегда был принцип приват не трогать. И он объясняет, что если я уроню приват, экономика рухнет, и он, кстати, совершенно прав. Поэтому именно поэтому они будут договариваться. Но Сейчас... В принципе, но позиция президента заключается в этом диалоге в чем? Что олигарх Коломойский не и Он вместо... просто говорит, что ты системный олигарх. Коломойский попробовал вначале стать вне системным. То есть, грубо говоря, он должен был быть первым среди, среди равных, даже или, или еще выше. Ему сейчас слегка показали, что твое место в системе. Ты будешь договариваться. Вот, собственно говоря, и все. Я не согласен одновременно с коллегой Москалевичем. Так подойдите, так решите, вы согласны. Да, видимо? Сейчас объясню, почему. А то вы сам с а... собой будете спорить. Игорь говорит о том, что с Коломойским Порошенко борется как с последним системным олигархом. Вне системным, точнее, да. Это правда. Действительно, группа «Приват» — единственная группа, у которой остался фактически неограниченный финансовый поток. Это да. Но надо понимать, что природа конфликта Коломойского и Порошенко лежит глубоко в 2000-х годах. Этот конфликт начался еще тогда, когда Коломойский Воевал, фактически воевал силовым, в том числе путем, за украинские Энерго с одним из партнеров президента Порошенко Константином Григоришиным. Это было еще тогда, и для того, чтобы понимать природу сегодняшнего конфликта, нам нужно внимательно читать показания Коломойского в Лондонском суде, который был вместе с Григоришиным в 2007 году. Если позволите, тут два предложения, я прочитаю, это Конечно. очень интересно. Параграф 114. В июле 2005 -го я года. Я бы текст показал, а не меня. В июле 2005 года заместитель генерального прокурора Виктор Шокин, тогда он был заместителем генерального прокурора, который работал в службе безопасности господина Порошенко в течение полутора лет до своего перехода на свою нынешнюю работу, потребовал от Печерского районного суда города Киева выдать ордер на мой, то есть Коломойского, арест. В связи с расследованием уголовного дела о покушении на убийство. Якобы имевшие место обстоятельства, послужившие поводом для уголовного дела, возникли более двух лет назад, в 2003. С 2003 года я был постоянно доступен для следствия. В моем аресте просто не было необходимости. Это требование об аресте явно было приведением в исполнение угрозы Григоришина организовать мой арест и физическое уничтожение в тюрьме. Это сказал Игорь Коломойский в Лондоне. Этот конфликт тянется еще оттуда. И на самом деле, если мы посмотрим на логику действий Порошенко, он постоянно решает тактические задачи. То есть, вот, например, в феврале э, текущего года там, Майдан расстреливал Сурков. Сейчас Майдан уже там, расстреливала Свободу, или подозревается в этом Свободе. А, то же самое происходит с Коломойским. В марте он договаривался. А, некоторое время было тихо, сейчас ситуация поменялась. Тут Корбана нужно было арестовать, тут его нужно было выпустить. К сожалению, Петр Алексеевич не видит очевидного. Он не видит того, что э, процесс над Корбаном был очень большим позором. Позором в первую очередь для правоохранительной и судебной системы. Когда на глазах у всей страны одного человека в течение недели таскали по всей стране, по всем судам и не могли избрать ему даже меру пресечения. Не говоря о том, чтобы довести такое серьезное дело, как создание организованной преступной группировки, до конца и до логичного завершения. Поэтому, чтобы понимать э, конфликт с Коломойским, нужно обратиться к истории в первую очередь. Это конфликт очень давний и, к сожалению, этот конфликт будет продолжаться. Но это не...